ставить новую версию не нужно. В заключение скажу, что выражаю огромную благодарность разработчикам Linux Mint. Они делают очень хороший дистрибутив. Я всегда с большой теплотой к нему относился. Он у меня ассоциируется с чем-то таким домашним, то есть для дома, для семьи. Не зря я уделяю ему отдельные видео. И я всегда всем новичкам его рекомендую. Для новичков это однозначно оптимальный вариант. Да, раньше было, может быть, чуть проще с выбором. Была фактически одна главная редакция на GNOME основанная. Теперь их основных три, не считая еще